А ну что ж, добрый вечер, дорогие друзья. Всем здрасте, с кем не знаком. Давайте пошумим, пожалуйста. Здорово, отлично. А с кем не знаком, меня зовут Олег. На протяжении уже почти 8 лет я работаю в одной нашей компании. Были какие-то времена, когда я уходил, но всегда возвращался, как говорится, домой. 7 лет из этого времени. Валерочка, приходи, пожалуйста, домой. Красавчик. Привет. В баре Ламберджек я носил бейджик поэт, и очень часто гости говорили: поэт, почитай стихи, поэт, почитай стихи. Никогда я их не читал. Более того, в этом баре мы как-то выступали с моей великолепной группой, с моей командой «Печь». Поаплодируем им, пожалуйста, они здесь. Вот, и сейчас родилась такая идея, так как я здесь недавно, буквально вторую неделю работаю в баре «Тин Вудман». И, собственно, сегодня такой welcome вечер. Мы с вами немножко познакомимся. Вы врубитесь, почему у меня было написано «поэт». Великолепно. Я в детстве себе строил дельтаплан. Брал доски, целлофан, гвоздями аккуратно все сбивал и бегал, как баклан. И пусть мой дельтаплан порою не взлетал, ну, как порою, не взлетал совсем он, но все же я на нем летал и подстилал я для посадки сено. Я знал, когда взлечу и приземлюсь. Я строил расписание полетов. Я думал, что когда-нибудь дорвусь до чертежей великих звездолетов. Но день за днем условий прибавлялось, и час за часом жизнь наотмашь бьет. Когда мне не хватает веры, малость, я достаю свой дельтаплан и начинаю свой полет. А ты стукни, пожалуйста, на 23-й столик картошку с блю-чизом и какой-нибудь кисло-сладкий коктейль средней крепости. Серьезно? Да. Это я забыл. То ли в грязь лицом и дело с концом, то ли без лица в ожидании конца. Не ломай мой ритм, не порть мне слог. Все, что я не хотел, я так и не смог. Все, что не искал, то и не нашел. Меня трудно напрячь, я не бык и не вол. Я даже не волк, не шакал и не змей. Я с зверьем вообще не имею сравнений. Мне сложнее забыть, нежели вспомнить. Мне легче забить мечты Калифорнии. Мне неведан омут морфиновых судеб. Но Миша и Вова охуенные люди. Расширение сознания еще в детском мозге. Не найти оправданий, разве что в морге. Я старею нелепо. Я не вижу признания. Может, это напрасно, ведь пустяк ожидания. Ожидать и не видеть, лицезреть лишь пустое. Никого не обидеть своей речью немою. Никого не спугнуть, если однажды побриться. Не устроить на люстре виселицу. Не устроит на люстре парады планет, в кухне на блюдце черствый хлеб, черствый я. Или уставший, просто слова. Ни вашим, ни нашим, ни вашим, ни нашим, просто слова. Спасибо. Валер, как дела? Все хорошо, у всех все налито, вкусно, кому-нибудь что-нибудь нужно еще? Все у всех есть. Красота какая. Можно всегда так вести смену, знаешь? Да. Руки подняли? Класс! Лес рук. И весь тот бред, что я в себе носил, не украшала избранная лирика. И вниз спуститься нет уж сил, и вверх подняться явная истерика. И отношения смена портит колею протоптанных тропинок. Не найти себя, себе опять дарю. Собою меряю пути. Меня нельзя заставить миром жить чужим. Меня опять нельзя заставить верить. Я болт давно на это положил, не поленился вновь захлопнуть двери. Не поленился средний палец показать тому, чего понять я не старался. Уродов я могу уродами назвать. Могу не разглядеть тех, кто кривлялся. Меня нельзя заставить миром жить чужим. Чужой звездой дорога мне не осветится. Я часто блядством дорожил. И краски блядства вижу в лицах. Так, дети пошли, да? Да. Прекрасно.
Вероятное, очевидное. Стая птиц, словно яркой картиной, у меня рисуют линии длинные. Невероятные, неочевидные. Неисполнено, преисполнено. Очевидно, то были вороны. Вероятно, те были посланы в мое небо бисерной россыпью. Недосеяно, недопожено, элементарное, невозможное. Те качаются, трясут хайером. Те кончаются, заходят с флайером. Флайер к сердцу, флайер к телу. Да кому вообще? Какое дело? Вдруг найдено, вдруг потеряно. Я по жизни плетусь рассеянно. Я же гречи, мешок не несу с собой, чтобы путь назад с легкостью найти. Почему же так нелегко забыть тех следов на моем пути? Поравнявшись со мной однажды, потерялось самое важное, но значение не придав этому, отношение имел. Фиолетово. Фиолетово по буддизму. Фиолетово по Фрейду. Для души моей дай мне клизму, накачай ее духом африканского вельда, чтобы псы ее с жадностью грызли, чтоб жара ее испепелила, чтобы чувства мои и мысли растворились в дыме кадила. Не тревожила и не ранила. Не имело особых значений, провожаю рассвета зарева и к луне ощущаю рвение. Люди больше похожи на луны, отражая в себе действительность. Вроде яркие, вроде умные, но ведомые и доступные. А те, что похожи на солнце, сидят в лотосе в горах Тибета. У них воля, у них разум. У нас ужин, лапша и котлета. Спасибо, спасибо. Так, еще немножечко хардкора. Там есть ничего, чек. Обострение. Что весной, что осенью, что лысому, или тому, что с проседью вроде есть, вроде нет, мне нет дела. Мне бы дуло к виску, приставленное в глотку, засунутое, ничего бы не сделало, ничего бы не исправило, сделать ничего бы не заставило. Ибо пусто там, где должно быть полно, ибо грустно там, где должно быть порево, ибо весело там, где гуляют те, что похожи, как воды две капли, на тех, что стократно уже наступали на грабли, на тех, кто уже отпустили кораблик, в котором хоть что-то таилось и чем-нибудь светлым в нем пахло. И их уже руки ослабли, у них уже голос не тот. Подача так сильно хромает, как будто зашит напрочь рот. И грудью пытаясь изречь, но в ней уж давно тоже течь, кричали, им нужно беречь до той, до поры, до времени, когда пора будет на земле лечь. Но нет же, они бунтовали, считая себя особенными. Глупые, бездарные твари по жизни шли сгорбленные. Таких и гроб не исправит. Но все ж ничего их не ранит, не может сломить их стержень. На их могилах, запыленных, заснеженных, я буду играть на гитаре. Спасибо, спасибо. Нет будущего, нет прошлого. Есть настоящее, слегка недоношенное. Есть настоящее, нет совершенного. Проблемы есть лишь в создании проблемы. Неволя вся в общем в неволевых уродства. Не больше, чем неудача. И я, вероятно, ничего не постиг, кружась в океане вселенского срача. И я, вероятно, ничего не понял. Так сложно не видеть людское безумство. Ведь нет у них будущего, нет у них прошлого. Есть настоящее, слегка недоношенное. Ветром залатаны глупые мысли, ветром облапано тело несильное, мой ритм сердца, не имеющий смысла, все же гоняет потоки крови чернильные. Жизнь — колесо, жизнь — ожидание. Нас тянет за лямку все неизведанное, но нет у нас будущего, нет у нас прошлого. Есть настоящее, слегка недоношенное. Спасибо. Помимо вот таких каких-то глубоких рассуждений, по сути, написания стихотворений какими-то образами абсолютно непонятными, казалось бы, то есть у меня не случается, что пишутся какие-то истории, пишутся какие-то легенды, а вот, видимо, поэтому да, такое бесконечное летание души приводит к тому, чтобы просто словами передавать картинки. Вот Валера, например, рисует классно. Однажды он нарисует что-нибудь про мое стихотворение.
Но есть и, собственно, сатира на злобу дня, достаточно такая милая. По сути, я ее написал, наверное, лет 10 назад, тогда было совсем другое настроение, но сейчас я перечитываю, и кажется, что, может быть, я стал чуть-чуть опытнее, но не стал круче, чем когда был таким отроком, подростком. Стихи как форма нравственности. Стихи как форма ответственности. Стихи как часть девственности. Ни воли, ни посредственности. Сказать, не искалечив горы или ямы, взваливший все на плечи святыни без изъяна, взваливший все на плечи давно уже умершим, зарядим же картечи навстречу всем пришедшим в пороки олигархии. Кто вы на самом деле, не тель завоеватели, прыщи на нашем теле, стихи, понос словесные рвутся из рутины, где все не просто-просто, где все необратимо, пытаясь сделать шаг, мы падаем в кучину долго. Горит очаг и пахнет мертвечиной. Стихи, что есть на деле, не то чтобы взаправду. Стихи скорее тело, испробовавшее еду. И крутятся словами, мысли и поступки, меняются местами боги, проститутки. Надежду, заковавшую в ртутные оковы, ей вырваться несложно, без руки ей жить не ново. Стихи писать несложно, помощник есть поэта, на сайтах интернета найти мы рифму можем. И мысли словно вьюга, в противовес желаниям не вера, не подруга, а вера, ожидание. Наука ожидания сложнейшая из вечных, не то чтобы не просто, но не скоротечно. Изъять манеру чувств из рода человеков. Так будет меньше мусора, не будет домосеков, не будет ничего, звериные лишь стаи. А что нам от того, мы как собаки лаем? Нередко воспеваю я гнилые формы. А что с того дельцам, творящим там реформы? Пустые все слова, я узник интернета. Я хуй тут напишу, откликнется ли где-то? Я напишу о дрочеве, о мире и добре, о жопах или прадедах, о мае в сентябре, о незначении слов, о раке или раком, о том, как наломают дров, о сраке, о собаке, о чем я не хочу писать, я все же напишу. О том, о чем хочу писать, я все же напишу. Пустые все слова. Я узник интернета. Я хуй тут напишу. Откликнется ли где-то? А любовь, вернее верного, как искусство в разные стороны. То все плачет и смеется, то кричит, гремит и льется. Льется по носу или в уши, выливается из недр дикой болью или счастьем, раной склизкой или цветами. Наполняет до упора всякую клетку организма. Очищает так же быстро, как из бочки воду вылить. А любовь, вернее верного, как искусство в разные стороны, заставляет умиляться, даже если нет желания. Покосившаяся хата станет вдруг дворцом прелестным, или дворец прелестный тут же станет иглу леденелой. Можно спорить бесконечно и любить, закрыв все глазки. Всяк способен на то чувство, но не всяк его желает. А любовь, вернее верного, как искусство в разные стороны, бьет ножами да по сердцу, тоже сердце воспевая. Спасибо. А может, ты кому-то должен? Кого спросить? За то, что на тебе узорами убри и сыпь? Или тебе за это что-то причитается? А может, нужно узнать, пред кем раскаяться? Ты не смотрел назад, куролесил, когда? Ты не смотрел вперед, серьезно, никогда? Ты просто винтик в установках, иногда рычаг. Вот есть устав, все просто, делай нах. Пой про то, что это хитно, тает лед. Лед 9 точно не растает, вот поворот. Тут Виннигуд сыграет шутку, мать тьма. А ты найди себе затею, кутерьма. Я не завидую всем, впрочем, как и себе. Мои слова не на билбордах, а на смертном одре. Игла вбивает мне в кожу этаноловый ад. Я через боль выдыхаю, и я этому рад. Мой бытовой алкоголизм, как бытовой сатанизм. Я путешествую в башке, это и есть мой туризм. Мне не найти ключ от сердца, пока закрыто мое. Пока я и мои тени этот трек допоем,
Мне нужно выйти с улицы, чтобы переместиться. На хвосте мне принесла птица небылицы о том, что вера не крепка, а дружба просто трёп. И что не грянет судный день, не ёбнет Рагнарёк. Мы смотрим вдаль, видим сны, порой забыв про реальность. Мы знаем только медицинский термин «толерантность» и сквозь опущенные веки смотрим лучшее кино. Будильник 8:03 прозвенел давно. Есть миллиарды путей от колыбели до могилы. Но наши предположения не имеют здесь силы. Мы грустный вздох старика, пепел его папироса. Мы корабли под управлением зомби-матросов. Хоть плоть клетка, выход только один. Мы между адом и раем, но там и там карантин. В моей сетчатке разрастается, цветет хохлома. А ты найди себе затею, кутерьма. К слову, я очень хотел прочитать это стихотворение, но весь этот текст наложен на музыку, и в нашем альбоме, который вышел 12 мая, альбом команды «Печь» называется «Было весело, было больно», это вторая песенка, и хочу поздравить нас с тем, что она появилась в рекомендациях новинки Яндекса. Именно эта композиция. Ура! В мире столько всего, а мы все вздыхаем, как Спилберг кино снимает. В мире столько всего, а мы выбираем беспроигрышный вариант. И прячем бриллиант, пуская потертый на свой, поглубже в карман. В кармане надежней, карман, как улиткина раковина. Улитка не хочет бежать из дома, такая простая хреновина. В мире столько всего, но и мы не хотим очень бежать из дома. Проще в старости, из кровати, к Богу. Или как мы хотим? Жить хотим по-другому, молча и вообще. Кто это мы? Сволочи? Стадо овец, что выше голов не прыгнет. Там в космос пути закрыты. Живите себе, тут живите, мрите и снова живите. Вертите инстинкты, вертите. Вроде есть они, вроде нет. Человечность. Бред! Из надкусанных яблок создавать миллионы, приучая к отраве в животах эмбрионы. Я устал, но не могу не видеть этого. Не зря выплюнул мир Егора Летова, и я не зря. Надеюсь, уверен. Никто не зря, Паланик, Пелевин, ничто не зря. Коллайдер, Фукусима, надпись в подъезде, пыль, магазины, добро не зря. Зря зло не по праву. А все от чего? Не знаем мы права. В мире столько всего. А вы, мы, они, я. Спасибо. Спасибо, дорогие друзья. Это было здорово, клево. Наконец-то случилось. Наконец-то случилось. Барти Нидман. Всем хорошего вечера. К нам подъехали пластиночки. Сейчас будем нагружать винил и, в общем, кайфовать. Йоу, спасибо.